Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас понедельник, 8 января, и я бы назвал сегодняшний день днем осторожного оптимизма. Напоминает мне соревнования по перетягиванию каната, когда обе стороны долгое время как бы застыли на одном месте, ни туда, ни сюда, и тут вдруг движение пошло, и оно пошло в нашу сторону, в нашу пользу. Конгресс после длительных рождественских новогодних каникул приступил к работе. И поступили хорошие позитивные новости. Прежде всего, палаты Конгресса достигли соглашения по потолку цен, вернее, по потолку расходов. Это в бюджет уже наступившего финансового года, который они никак не утвердят. Если вы помните, в декабре месяце была принята резолюция о временном финансировании государства, разбили ее на две части, и крайний срок наступает 19 января для финансирования части государственных учреждений, таких как Министерство по делам ветеранов, сельского хозяйства, транспорта. А 2 января там основные, включая Пентагон. То есть до 19-го теперь нужно принять решение о постоянном финансировании на текущий год части государственных структур, а потом к 2 января другой части. И тут же еще билл, который включает помощь Украине. Так вот, потолки цен согласованы, и это считается большим достижением. И, что важно для нас, что, пойдя на эти потолки, спикер Палаты представителей Джонсон, критически важный для Украины человек, он фактически пошел наперекор и вопреки группе твердолобых или отмороженных, как я называю, представителей республиканской партии в Палате представителей, то есть трампистов. Это вдохновляет, это показывает, что человек может пойти против них, потому что если бы он этого не сделал, то никакого законопроекта о помощи Украине вообще не могло бы быть в принципе. Но тут возникает другая опасность, что они, согласно установившейся для Конгресса этого созыва процедуре, любой из этих отмороженных может поднять вопрос о его импичменте, так же, как это было с предыдущим спикером, и опять начнется это богаделье. Но есть надежда, что этого не произойдет. О спикере мы поговорим дальше, о его позиции по Украине. А пока самая главная текущая новость. Сенатор Лэнгфорд, это тот, который был в согласительной группе, в которую входил сенатор Мерфи от демократической партии, сенатор Синема, как независимая. Вот когда все встречали Рождество, затем Новый год, они работали. И, надо сказать, наработали. Они добились практически согласования текста законопроекта, который может быть поставлен на голосование Сенатом. Вот это то, что мы с вами так давно ждали. И по словам Лэнгфорда, это может состояться уже на этой неделе. Некоторые средства массовой информации публикуют детали того, что удалось добиться, и это действительно внушает оптимизм. Во-первых, как мы с вами и говорили, и я это предсказывал, что для того, чтобы добиться прогресса или принятия закона о помощи Украине, Белому дому фактически нужно принять ультиматум республиканцев. Вот то, что в Сенате сейчас они наработали, это еще не ультиматум, но он близок к этому. Но я думаю, что их додавят, и он будет принят, этот ультиматум, когда в дело вступит Палата представителей, которая после Сената должна будет рассмотреть сенатский вариант и принять свое предложение, и потом их согласовать, и только после этого превратится законопроект, будет голосоваться уже всем составом Конгресса. Так вот, что произошло за это время в этом направлении? Члены Палаты представителей во главе с Джонсоном съездили на
границу с Мексикой, там пресс-конференция шумная. Действительно, ситуация там критическая. За декабрь месяц 300 тысяч человек фактически нелегально, то есть без всяких документов на это, пересекли границу и перешли на территорию Соединенных Штатов Америки. Правительство США всячески давило на руководство Мексики, и после этих переговоров президент Мексики заявил: мы готовы пойти вам навстречу, если вы дадите нам 20 миллиардов долларов, плюс пообещаете, что 10 миллионов мексиканцев получат право на работу в Соединенных Штатах Америки. Это, конечно, величайшая наглость, такое требование. Но помощь так или иначе от Мексики нужна. От них нужно, чтобы они запретили некоторые въезд вообще автобусов, другого пассажирского транспорта в некоторые районы, вот через которые эти нелегальные мигранты просачиваются. И также запретить там некоторые виды коммерции, которые привлекают большого количества людей. Далее. Согласовали практически все вопросы. Остался один единственный. То есть урежут возможность просить убежища. Вернее, оно останется, но так как процедура подачи этого и рассмотрения прошения об убежище будет коренным образом изменено. Один из основных ударов будет нанесен, вот демократы долго сопротивлялись, по так называемой parole. Parole – это, не надо путать, в уголовном праве это условно-досрочное освобождение, а в иммиграционном праве это предоставление иностранцам права проживания на территории Соединенных Штатов по гуманитарным причинам, когда нет основания для того, чтобы предоставлять убежище. Пример приведу. Именно на основании вот этого parole десятки тысяч, если не сотни, беженцев были американцами вывезены из Кореи, когда американцы заканчивали там войну в 1953 году и уходили оттуда, из Вьетнама. Последний, значит, еще включая в 1968 году, когда была революция в Чехословакии, оттуда вывозили. До этого в 1956 году беженцы из Венгрии, когда там вот началась бойня с участием российских войск по подавлению восстания. В новейший период, совсем недавно, при уходе из Афганистана по этому parole американцы вывезли, близко к 200 тысячам, если не больше, тех афганцев, которые помогали американским войскам, пока они там находились, переводчики и так далее, члены их семей. Ну и, наконец, Украина. С началом российской агрессии в Америке был принят, вернее, подписал Байден указ, согласно которому в основном женщины и дети. Там, правда, не говорится, что только женщины и дети, но так получилось на практике. Из Украины беженцы, вот как в Европе, значительное их число получило возможность переехать в Соединенные Штаты Америки. Parole, он не дает права на приобретение статуса постоянного жителя Соединенных Штатов, то есть грин-карты он не дает, но на практике он дает возможность чуть ли не бесконечно находиться на территории Соединенных Штатов Америки, плюс получить право на работу. Хотя, вот в случае с беженцами из Украины, там говорилось, что это право предоставляется на срок до 2 лет, хотя это может продлеваться. То есть демократы хотели оставить это все, поскольку это важно для них, они вообще привержены праву на иммиграцию в Соединенные Штаты Америки. Как ни крути, это страна все-таки иммигрантов. Республиканцы хотели это урезать. Осталось, по большому счету, в процедурных вопросах немного. Осталось еще согласовать, вернее, республиканцы настаивают, чтобы демократы согласились на массовый вывоз, депортацию в ускоренном темпе из США нелегальных иммигрантов, в основном из Латинской Америки. И опять укрепление границ. То есть Сенат
принял фактически, вернее, выработал компромиссный вариант. Он не полностью отражает позицию республиканцев в Палате представителей. Те настаивают, что должен быть бескомпромиссно принят тот законопроект, который называется HR-2, который в прошлом году республиканцы проголосовали в Палате представителей. Он отражает политику по иммиграции, которая существовала, в принципе, при Трампе. Ни один демократ за это не проголосовал. И вот они настаивают, чтобы на этот раз хотите получить помощь Украине, голосуйте за вот этот, фактически трампийский законопроект. По этому поводу Лэнфорд сказал, мы можем сделать то, что сделали, мы должны и вопрос решить, и с Украиной продвинуться. То есть, как ни крути, пусть у нас большинство у республиканцев в Палате представителей, но у демократов у них Белый дом, у них Сенат, и если мы в этих условиях хотим что-то сделать, надо, как он изящно выразился, научиться вдевать нитку в иголку. То есть как-то так две партии должны вместе в чем-то сотрудничать, иначе ничего не получится. Ну, надеемся, то есть есть надежда, что текст совместных вот этого компромисса будет представлен Сенату, и Сенат успеет проголосовать даже на этой неделе. Желательно, то есть надо торопиться, желательно это все не только в Сенате, но и вообще в целом в обеих палатах Конгресса проголосовать за законопроект о помощи Украине до 19 января. Ну, затем у нас наступает Палата представителей. Что в Палате представителей? То есть, как я вам сказал, Джонсона, так сказать, погладили по головке за то, что он проявил здравый смысл и пошел на компромисс в согласовании лимитов расходов на оборону и другие государственные расходы. Кстати, на оборону оказалось рекордный рост по сравнению с прошлым годом на 3%. Но надо сказать, что вот в последнюю неделю он так проявил себя как достаточно скользкий человек. Вот я вам говорил, что он рассказывал о себе. То есть мало кто его знал, пока его не выбрали спикером. Когда выбрали, начали вспоминать, что же он себе говорил, и вот у него такая крылатая фраза: если мне надо принять какой-то закон, я прежде всего советуюсь с Библией. Причем он как-то так вот меня немножко покоробило, слишком вот так афиширует, что ли, своей набожностью. Как я понимаю, действительно набожные люди обычно этим не козыряют. Ну и вот у меня есть такое двойственное отношение в этом смысле к нему. То есть он себя полностью, он по-прежнему для меня и для многих американцев, и в том числе аналитиков, представляет собой как бы вещь в себе, как говорил Гегель. То есть не совсем понятный человек. Но у меня есть какое-то вот такое нехорошее подозрение, что он в своих политических ходах, маневрах руководствуется, может быть, не столько Библией на настоящем этапе, сколько тем, откуда ветер дует, а в республиканской партии, особенно в консервативном крыле, которому этот спикер принадлежит, он в значительной степени дует со стороны Трампа, которому крайне необходимо стать президентом, иначе он оказывается за решеткой с большой долей вероятности. Так вот, значит, он давал вчера буквально интервью американской компании CBS лицом к нации, Face the Nation. И вот эта его скользкость здесь проявляется буквально отчетливо. Я даже выписал как цитаты то, что он сказал. Вот послушайте, интересно. Его приперла ведущая по поводу того, о чем он договаривался с Зеленским, когда Зеленский приезжал в Вашингтон в декабре. И она у него спрашивает: вы хотите добиться компромисса насчет оказания помощи Украине? Да, конечно, мы хотим заключить эту сделку, компромисс. Мы должны, у нас есть моральное обязательство сделать это, мы должны разрешить этот кризис.
Это то, что он говорит насчет пакета помощи Украине. Затем она говорит, ну а как же так, в сентябре прошлого года вы были одним из тех, кто голосовал против законопроекта, там, по-моему, речь шла о 300 миллионов долларов для Украины, и республиканцы провалили это голосование. Он говорит, ну, видите ли, мы голосовали, я голосовал против, не потому что мы в принципе помощи Украине, мы хотели послать сигнал Белому дому. То есть это не отсутствие нашей решимости отстаивать свободу. Голосование такое было вызвано тем, что мы хотели послать сигнал, чтобы американский народ призывает и хочет прежде всего заботиться о наших внутренних проблемах, нашей внутренней безопасности. Ну и потом нам до сих пор не объяснили, какая конечная цель в Украине администрации. Вот эта песня, она будет продолжаться и дальше. Тогда ведущая приперла его. Говорит, ну, вы что сказали, что вы пообещали Зеленскому в декабре месяце, когда вы с ним встречались? Вы пообещали ему, что будет принято вот в ближайшее время, что вы поставите на голосование вопрос о этом законопроекте. И он говорит, вот, внимание, то есть мы не знаем, я не знаю, вот рассказал об этом Зеленский в средствах массовой информации Украины или нет, я нигде это не встречал. Но Джонсон, спикер, заявляет, что когда он встречался с Зеленским в декабре, во время последнего визита Зеленского в США, Зеленский сказал, якобы, что его не волнует немедленное голосование за этот законопроект о выделении 61 миллиарда долларов. Зеленский якобы ему сказал, что деньги пока еще есть у нас, но нам бы надо, чтобы этот законопроект приняли в феврале месяце. Ну вот, мы так и этим руководствовались, сказал Джонсон. Февраль еще не наступил, и мы работаем и так далее. То есть здесь он дал понять, то есть он связал себя уже, так сказать, вот этим высказыванием, что якобы они готовы работать к тому, чтобы законопроект был принят в феврале месяце. Я не уверен, что это правда. И почему февраль месяц? А потому что интересно. Вот я говорил насчет того, какие ветры дуют от Трампа. И это очень важно. Важно потому, что в феврале месяце, по-моему, это должно быть то ли 6, то ли 8 февраля, Верховный суд должен приступить, 8, по-моему, должен приступить к рассмотрению апелляции Трампа на решение властей штата Колорадо и Мэн запретить ему баллотироваться в этих штатах в ходе предстоящих праймериз. А праймериз начинается, по-моему, в самом начале марта, по-моему, в 5 марта, поэтому Верховный суд должен принять это до. И вот спикер, значит, говорит, ссылаясь на Зеленского, якобы это было пожелание Зеленского, и объясняет, что, то есть, его такая позиция, я чувствую тайны, а мы подождем, пока Верховный суд примет решение. Если Верховный суд отвергает апелляцию Трампа, значит, у него никакого шанса нет, тогда можно действовать по совести, то есть голосовать за помощь Украине. Но если Верховный суд выступает в поддержку Трампа, ну, значит, Трамп тогда будет президентом, и тогда Украине нельзя в пользу Украины голосовать, потому что Трамп категорически против. Он на этом настаивает. Вот такая, господа, вырисовывается, вернее, я так чую эту опую, позицию спикера Палаты представителей Соединенных Штатов Америки, третий человек в иерархии страны. Ну хорошо, говорит Маргарета Бреннан, выслушав эту хитрую тираду. Но в феврале вы готовы поставить на голосование и добиться принятия законопроекта о помощи Украине? И вот что он говорит. Я думаю, если Белый дом и Сенат серьезно подойдут к этому вопросу и прислушаются к американскому народу, помня, что это на 80% вопрос американского народа о границах, а это да, 80%
американцев считают, что этот вопрос надо решать, причем срочно. Ну и если Белый дом и Сенат понимают необходимость того, почему мы настаиваем на обеспечении безопасности прежде всего нашей собственной страны, а также тут опять пристегивает еще одно, ну хорошо, с границей уже вроде там есть прогресс. Он уже знал об этом прогрессе от сенатора Лэнгфорда. Но он пристегивает еще одно сюда. А также, если мы получим необходимую информацию и ответы на вопрос о том, какая конечная цель администрации в Украине, и как мы будем ответственно относиться к расходованию ресурсов. То есть опять контроль, опять это бесконечная бодяга, то есть которую можно заслушивать. То есть уже были проведены слушания, выступали там ведущие представители администрации, ответили на все вопросы. Ему непонятно. Ему по-прежнему непонятно. И так можно прикидываться идиотом и дальше говорить, что мне непонятно. Причем, вот недавно я вам рассказывал о блестящем плане или анализе британского аналитика Уатлинга, который вошел составной частью документ Министерства обороны Эстонии, который сейчас представлен на утверждение группы «Рамштайн», как можно докладывать конкретный план достижения там цели, если ты не знаешь, какие деньги ты будешь иметь в виду, на какое вооружение, на какую сумму тебе поставят. То есть этот вопрос, я вам говорил, как его назвали, вопрос, что первая курица или яйцо. Если ты не голосуешь, если ты не говоришь, что вы можете предоставить, в конце концов, в помощь Украине, то какие могут быть планы и так далее. Ну, в общем, так. Вот такая позиция. Я не думаю, то есть он ушлый малый, пытается прикрыть себя со всех сторон. Может быть, в этом есть сермяжная правда, потому что иначе его выкинут как предыдущего спикера Маккарти. И тогда опять будет бардак, тогда вообще ничего не будет. Может быть, вот это умение, скользкость его является признаком высокого мастерства политика в лавировании между различными точками зрения и сферами влияния. Дай бог, дай бог. Но, судя по всему, он не один такой позиции, потому что буквально на днях в 3 комитетах Палаты представителей, это по делам вооруженных сил, иностранным делам и по разведке был вывешен документ. Называется он «Предполагаемый план победы в Украине», разработанный представителем вот этих 3 комитетов, то есть республиканцами в Палате представителей. Повторяю, это предполагаемый план победы в Украине. Где же он был? Там, значит, сначала краткое резюме, очень замечательные, уникальные слова, которые имеют смысл все. И затем там ссылка на конкретный, на этот план. Я прочитал и то, и другое. Вот сейчас я вам расскажу. Да, надо сказать, это очень важно. То есть этот план был подготовлен 30 ноября. Или где-то так, вот в конце ноября прошлого года. И только сейчас его вывесили. Почему сейчас? Почему он пылится? И вот здесь тоже 2 варианта ответа. Ну, давайте посмотрим. Сейчас сами с вами разберемся. Итак, вот что они пишут в резюме, которое, значит, предваряет сам доклад. Мы в Конгрессе обязаны защищать свободу от таких стран, как Россия, Китай, Иран. Многие из вас задавались вопросом, почему мы должны поддерживать Украину. И этот доклад не только ответит на ваши вопросы, но предоставит вам информацию, чтобы вы могли донести до других, внимание, особенно до наших избирателей, почему наша поддержка, то есть Соединенных Штатов, Украине необходима. Это вот то, о чем мы с вами говорили, что в республиканской партии и вообще в Америке сложилась ситуация, когда значительная часть, прежде всего, республиканского избирателя, она оказалась вне влияния и Украины, информационного и пропагандистского, и демократической партии, и значительной части рейганистов в республиканской партии, и оказалась под властью
промывания мозгов, под этой программой промывания мозгов Кремля и агентуры в Соединенных Штатах Америки, трампистов, МАГА и самого Трампа. В результате чего количество, значит, прежде всего республиканских избирателей, поддерживающих помощь Украине, прямо рухнуло. И вот мы с вами говорили, что надо менять, надо бороться за этого избирателя, на которого теперь ориентируется политика. Надо наоборот, чтобы политики, хорошо бы и средства массовой информации Украины, но бог с ним, политики в Соединенных Штатах за собой народ вели и объясняли ему. И, наконец-то, вот поставлена задача донести до наших избирателей накануне вот этих выборов. То есть, вот эта фраза, можно ее трактовать как позицию рейганистов республиканской партии, которые считают, да, надо голосовать, надо показывать помощь Украине, и для этого надо в ходе предвыборной кампании менять риторику и доказывать нашим избирателям, что это в наших собственных интересах необходимо. Ну, дальше отчет включает в себя анализ, почему победа Украины в агрессивной войне России отвечает национальным интересам США. Слава Богу. Слава Богу. Лучше позже, чем никогда. То есть, да, 60%, вот как свидетельствует последний опрос общественного мнения, примерно где-то около того, они не понимают этого американского избирателя, потому что никто ему в голову не вдалбливал это все, не рассказывал. Затем обзор идет существующих мер, подробное описание новых мер контроля за расходованием средств, которые предложены Республиканской партией Палаты представителей. Затем идет разбор критической статистики распределения бремени между Соединенными Штатами и Европой в оказании помощи Украине. Ну и, наконец, не заблуждайтесь, поддержка Украины со стороны Соединенных Штатов – это не благотворительность. И дальше, значит, почему? Да потому что наша безопасность зависит от исхода войны в Украине против агрессора. За нами наблюдает Китай и другие страны оси зла. И если Украина промогает, то нам будет плохо. Всем. Поэтому победа Путина в Украине приведет к появлению более опасного мира для США, наших союзников и партнеров. То есть, вот если прочитать вот это, ну, это явно позиция. И почему они сейчас решили это? То есть можно это трактовать, я бы 50% на это положил, может быть, чуть-чуть больше. Что основная цель, почему это опубликовали? Потому что приняли решение, что надо голосовать в поддержку пакета помощи Украине. Но можно иначе объяснить. Почему это болталось с конца ноября прошлого года, бог знает где, его сейчас вывесили. А это может быть, ну, я бы сказал, это, хочу верить, что это меньше 50%, что это иезуитский ход политиканов. Потому что в самом докладе, там где-то 19 страниц примерно, кстати сказать, качество доклада – это бледный документ по сравнению вот с анализом Ватлинга, аналитика Ватлинга британского, и тем более с аналитическим документом о плане Эстонии, Министерства обороны, которое сейчас представлено в группе в Рамштайне. То есть это, ну, просто бледно выглядит. Там в основном идет о том, что администрация Байдена там медленно поставила, недостаточно мощное оружие, там дальность атакам с не те, F-16 еще не предоставили. Ну хорошо, все это уже говорено, уже было 1000 раз. Вы написали это в ноябре месяце. Нафига вы сейчас опять об этом? Как говорится, окей, давайте признаем все. Плохая администрация, ужасная. Демократов, Байден, Белый дом, вообще страшные люди. Но теперь-то, вот критическая ситуация, вы перечислили, как важна победа. Дайте деньги, господа, дайте. Тем более, вот эти все недостатки,
на который они 10-й раз ссылаются, они могли легко решить. Вместо того, чтобы голосовать против очередного транша Украине, они могли принять закон, в котором написать там вот 5 миллиардов на F-16, которые должны будут поставлены тогда-то в Украину атакамс с дальностью действия более 300 километров. В таком-то количестве поставить так-то. Вот, кстати, республиканцы, их пропагандисты, когда они любят рассказывать, как много Трамп сделал для Украины, они любят говорить, что Трамп дал джавелины. Вот до него Обама джавелины не давал. И они забывают, что Трамп отказался предоставлять $200 миллионов в Украине, требуя от Зеленского сначала открыть уголовное дело на Байдена. А потом Конгресс, которым было под давлением демократов, принял законопроект, обязывающий его поставить эти джавелины. Конгресс обязал, приняв соответствующий акт. И вот тогда только он поставил. Но как поставил? Эти джавелины завезли, но поместили в амбар какой-то, условно я говорю, в Западной Украине, по-моему, это в Яварив было дело, закрыли на амбарный замок и ключ отдали какому-то американскому сержанту. То есть ВСУ доступа к этим джавелинам не получила до февраля 24 года, до агрессии. Вот так предоставила. То есть они могли все это сделать бы. И почему они сейчас тогда это все выкидывают? Вот не является ли это изуверским ходом, когда они понимают, что они не проголосуют за это? Ну, стыдно, конечно. Было бы, если у них есть еще стыд, особенно у трампистов. И тогда опять вот эту бодягу о том, что вот Байден там не дал, Байден тут затормозил. Опять повторяю, где логика? Логика разбивается, понятно, для порочность этой логики понятна школьникам 8 класса. Окей, хорошо, допустим, плохой Байден. Там не успел, тут не допоставил. Ну тогда эти деньги наконец-то сейчас вообще. То есть Байден плохой, что медленно помогал, поэтому мы вообще фиг дадим денег. Но это логика идиота. И тем не менее, я думаю, что больше, вот то, что его вывесили этот документ, больше шансов на то, что особенно вот это заявление, что надо объяснять нашему избирателю, что все-таки речь идет к тому, что рейганисты решили дать бой трампистам в Палате представителей. И если они согласятся объединяться с демократами, ну, об объединении тут трудно говорить, потому что между ними такое отношение сейчас, вот как сейчас вот примерно на полях сражения Украины между ВСУ и вооруженными силами Российской Федерации. Так, я утрирую, конечно, но практически враждебные. Тем не менее. И если мы вот к этому добавим все-таки вот такая риторика, что нам это вот так вот необходимо и надо донести до избирателя, и плюс еще те уступки, которые сделала уже администрация Байдена по поводу границы, и то, что слышно из средств массовой информации из Белого дома. А в Белом доме фактически согласились, что система, в принципе, иммиграционная, Байден сам об этом говорил, она разбита, нужно ее решать, и вот эти 300 тысяч каждый месяц, это, конечно, чудовищная цифра, причем большинство из них из Венесуэлы. Венесуэла страна не демократическая. Это страна, которая контролируется людьми, которые являются агентами Москвы. И среди этих 300 тысяч, там кого только может не быть. Я вам голову даю на отсечение, там террористы могут быть, там могут представители спецслужб, российские же нелегалы там могут быть. Я вам напомню, что один из самых страшных террористов второй половины 20 века, Карлос Рамирес Санчес, который также известен под псевдонимом Шакал, который, по-моему, он до сих пор еще жив в тюрьме, во Франции находится. Он оттуда вот из Венесуэлы, это был как в 70-е,
в 70-е годы, потом 80-е, он был, ну, в меньшей немножко степени, как чуть ли не как Бен Ладен в мире терроризма тогда международного. Вот. Поэтому вроде канат пошел в нужную сторону. И Байден, как я вчера буквально читал, я уж не помню, в каком точно издании, там одна буквально фраза. Байдену критически нужно, он очень хочет критически оказать, то есть принять законопроект о помощи Украине, поэтому я подозреваю, что даже если Палата представителей поставит вопрос о том, что вы должны принять наш закон, вот этот пресловутый RH2, за который не голосовал ни один демократ, то Белый дом, скорее всего, на это пойдет. Хотя тут уже буза начинается со стороны демократов, прогрессистов там, еще некоторых, которые кричат, да что ж вы делаете с эмиграцией, там же люди и так далее. Короче говоря, сложная история, но опять-таки движение идет в нашу сторону. Но многое зависит от Трампа. С Трампом новости вот какие. Он же подал, как я вам рассказывал, апелляцию в Верховный суд о том, чтобы он рассмотрел вопрос, правомерно ли его лишили права баллотироваться в праймерис в 2 штатах, Мэн и Колорадо. И Верховный суд в конце прошлой недели, в пятницу, принял решение рассмотреть этот вопрос. И Трамп тут же разразился. Он назвал поименно тех членов Верховного суда, которых он назначил, а они полностью независимые. Независимая ветвь власти избирается публично. То есть он их назвал, то есть назначал, потом после этого их утверждали. Ну, каждый из них может сказать ему спасибо, и все. И на этом благодарность закончена. Им плевать, даже если Трамп будет на них смертельно обидеться и будет следующим президентом Соединенных Штатов Америки, он их не снимет. Поэтому вот называя их, я знаю их как хороших людей, и я много сделал для их избрания. Но я бы так сказал, с точки зрения этики, это свидетельствует о том, или он дурак, что в общем-то, так нельзя этого исключать. Многие так и считают. А с другой стороны, это давление. Тогда он дважды дурак. Плюс тут отличилась его адвокатесса Алина Хабба, которая, выступая в Fox News вчера, заявила буквально следующее. Брэнд Кавано, это как пишут, значит, американские средства массовой информации. Брэнд Кавано, то есть это один из 3, который назначен Трампом, там скандальный человек был, его в сексуальных домогательствах в студенческие годы обвиняли и в том, что пиво пил при этом много. Да, так вот она говорит, Брэнд Кавано вступится за Дональда Трампа и поможет победить тех, кто пытается исключить его из избирательных бюллетеней штата Колорадо и Мэн за подстрекательство к мятежу 6 января. И вот цитата. «Я думаю, что в Верховном суде это должно пройти без проблем». То есть принять, удовлетворить апелляцию Трампа. Она сказала это Fox News. Знаете, цитата, такие люди, как Кавано, за которого боролся президент, то есть Кавано обязан президенту, который прошел через ад, чтобы занять это место, он выйдет на сцену. Это люди будут выступать, имеется в виду в помощь Трампа. Ну и тут уже начался шум. Типа, что она говорит, что она несет. То есть для адвоката это просто неприемлемо. Обсуждать здесь решение суда, тем более адвокату одной из сторон, это никак, это не камильфо, это ни в какие профессиональные рамки не вмещается. Уже пошли разговоры профессиональных, уважаемых юристов, что ее за это нужно лишить лицензии на то, чтобы практиковать, заниматься практикой в тех штатах, в которых она имеет эту лицензию. Это давление на суд. Но и потом, понимаете, опять-таки, то есть тут такие щекотливые высказывания, которые, во-первых, она дает, чуть ли не открытым текстом говорит, что один из судей
Верховного суда, судья Верховного суда Кавано, он обязан Трампу во всем своей должностью. И тут же поползли слухи в поддержку, что это своего рода шантаж. В социальных сетях задают вопрос. Вот кто после того, как Кавано стал судьей Верховного Совета, кто оплатил его долг в $92 тысячи? Это, значит, тот долг, который он имел перед каким-то клубом, членом которого он был. Как мой дядюшка английского клуба был верным членом аж до гроба, примерно так, да. Затем у него был долг 200 тысяч на кредитных карточках. И опять кто-то оплатил. У него был долг по ипотеке $1 200 000. И кто-то оплатил. Задают это вопросы в социальных сетях. Опять-таки это задают, то есть это поместила одна из активисток, которая антитрамповских, скажем так, активисток. Поэтому средства мейнстрима массовой информации, они об этом не писали, не говорили. Поэтому посмотрим. Но все это вместе взятое, получается, что не исключено, пока это не подтвердилось, повторяю, но не отрицается, что его не только это Кавано, вернее, ему чуть ли не открытым текстом дают понять через адвоката Трампа, что, старичок, у нас же кое-что на тебя имеется, поэтому не дай бог неправильное решение, и мы тебя скомпрометируем. И вот мы не будем тебя снимать, но ты вынужден сам будешь уйти в отставку. Вот такие баталии разворачиваются. Поэтому от того, значит, от решения Верховного суда зависит колоссальные вещи. Во-первых, если суд подтвердит, что власти штата Колорадо и Мэн правы, то Трамп все, как говорится, следующим президентом его не быть. И это станет известно где-то в марте месяце. Поэтому, вернее, до марта месяца, до конца февраля, скажем. Поэтому и говорит, может быть, спикер Палаты представителей, что Зеленский мне сказал, что он проживет без денег до конца февраля, так что мы не спешим, все нормально, все под контролем. И, может быть, поэтому также вывесили этот документ, скажем так, не очень мощный, можно было бы и лучше, в 3 комитетах Палаты представителей. Вот такая вот ситуация, господа, и она, вы видите, как на чаше весов, то есть перетягивание каната, оно происходит, продолжает, но идет, то есть в пользу Украины и в пользу принятия этого законопроекта включилась крупная артиллерия, о которой я вам расскажу в Соединенных Штатах Америки, о котором я вам расскажу в следующем видео, чтобы так поподробнее. Но в целом у нас вырисовываются аж 3 плана A, B и C. План, я бы сказал, A – это что будет принято, все-таки, я считаю, больше 50% шансов, будет принято в Конгрессе пакет помощи Украине, плюс это полностью соответствует, является частью плана, который я вам рассказывал, британских аналитиков, которые считают, что в этом году основное бремя расходов по вооружению Украины и тренировке ВСУ должна взять на себя Соединенные Штаты Америки с тем, чтобы Европа успела сделать капиталовложение свое в ВПК, которое в полную мощность заработает в следующем году. Ну и, наконец, это полностью совпадало бы с тем документом, тем планом, который разработало Министерство обороны Эстонии и внесло в группу «Рамштайн». И, наконец, у нас еще есть вариант до 24 февраля,
годовщине российского вторжения. НАТО должно, вернее, это не НАТО, это G7 должно рассмотреть, и, возможно, Рамштайн-группа должны рассмотреть вопрос о аресте 300 миллиардов долларов Российской Федерации за тем, чтобы передать Украину. Ну, я вам скажу так, по плану насчет того, что происходит в Конгрессе США, там представителям Украины делать нечего. Тут уже все заряжено по максимуму внутренними резервами. А вот Министерству иностранных дел Украины стоило бы заняться вопросом активным, самым активным образом, проталкиванием, продвижением документа Министерства обороны Эстонии в группе «Рамштайн». Там Британия поддерживает этот документ, американская сторона не против, нужно его утвердить как можно скорее в группе «Рамштайн», и тогда даже что бы ни случилось в Соединенных Штатах Америки, Европа должна будет потянуть эти расходы на помощь Украине в этом и в следующем году. Ну и, наконец, хотя я тоже не думаю, что Украина во многом может помочь с вопросом о 300 миллиардах долларов Российской Федерации, кроме одного. Вот все те воинские преступления, которые совершает Российская Федерация, особенно последние недели, вот эти варварские бомбардировки, хорошо бы, имело бы смысл собрать это и подготовить презентацию, документальный фильм. Но это нужно показывать на весь мир, потому что таких бомбардировок не было со времен Второй мировой войны. Это преступление уже не только военное, это преступление против человечества. И об этом нужно бить громко в набат. Я вам скажу, что вот эти варварские бомбардировки последние Украины – это большая ошибка бледной моли, которая дала приказ на их осуществление. Потому что они, вот я ощущаю здесь, они зарядили ту часть политического истеблишмента и аналитического сообщества, которое как бы колебалось или занимало нейтральную позицию, они подтолкнули ее к пониманию того, что так нельзя. То есть здесь вот, когда в Соединенных Штатах и вообще в западном мире, когда люди, в том числе избиратели, они видят преступления против человечества или военных в больших масштабах где-то там, за пределами, в других странах, они, в конце концов, принимают правильную моральную позицию. То есть объективные факторы, я считаю, действуют сейчас. Ветер дует в паруса Украины в правильном и движет развитие событий в правильном направлении. На этом, дорогие друзья, позвольте закончить этот выпуск. И, как обычно, слава Украине и вооруженным силам. Враг будет разбит, победа будет за нами. Вам, дорогие друзья, выдержки, мужества, твердой веры в нашу неизбежную победу. До скорых встреч!